request you to find time to say something, at least a little bit, about the glories of your Guru Maharaj, Parama Pujya Shri Bhaktivedanta Madhava Goswami Maharaj. Because by these material sense organs, material mind, I cannot Своими материальными органами чувств, своим материальным умом я не мог понять истинную, божественную, трансцендентную славу Гурудева. Я могу только молиться Ему. Если Он благословит меня, если Он пошлет мне свою милость, да, то насколько Он проявит свою славу во мне, настолько я смогу о Нем рассказать. У меня у самого нет таких сил, таких способностей нет.
What
गंधर्विका गिरिधारी ज्योति श्री श्री गुरु गौरांग श्री श्री राधा मदन मोहन पंच तत्वात्मक श्री गौर हरि की जय। नित्य लीला प्रविष्टो विष्णुपाद अष्टोत्तर शतसी श्रीमद् भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी महाराज की जय। श्रील गौर किशोर दास बाबा जी महाराज की जय। श्रील सच्चिदानंद भक्ति विनोद ठाकुर की जय। वैष्णव सार्वभौम श्रील जगन्नाथ दास बाबा जी महाराज की जय। श्री रूप सनातन भट्ट रघुनाथ श्रीजीव गोपाल भट्ट दास रघुनाथ सर्वस्वामी प्रभु की सहगण स्वरूप दामोदर गोस्वामी प्रभु की जय। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौर भक्त वृंद की जय। श्री राधा कृष्ण गो गोपी गो गोवर्धन वृंदावन श्री राधा कुंड श्याम कुंड की अनंत कोटि वैष्णव वृंद की सर्व विघ्न विनाशनकारी श्री नृसिंह देव की जय। श्री वृंदा देवी की जय। नित्य लीला प्रविष्ट परम पूज्यपाद परिव्राजकाचार्य दंडी श्रीमद् भक्ति रक्षक श्रीधर देव गोस्वामी महाराज की जय। नित्य लीला प्रविष्ट परम पूज्यपाद परिव्राजकाचार्य दंडी श्रीमद् भक्ति प्रमोद पुरी गोस्वामी महाराज की जय। नित्य लीला प्रविष्ट परम पूज्यपाद परिव्राजकाचार्य दंडी श्रीमद् भक्ति वेदांत स्वामी महाराज की जय। परम पूज्यपाद शिक्षा गुरु वर्ग की जय। दंडी श्रीमद् भक्ति विजय नरसिंह महाराज की समागत भक्त वृंद की श्री हरिनाम संकीर्तन की जय। श्री चैतन्य गौड़ीय माताचार्य परिव्राजकाचार्य वार्य त्रिदंडी स्वामी परम पूज्यपाद शिव भक्ति वल्लभ तीर्थ गोस्वामी महाराज की जय। जय। समागत वैष्णव वृंद की जय। श्री हरिनाम संकीर्तन यज्ञ की जय। निताय गौर प्रेमानंदे हरि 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 बोल। साक्षात् हरितेन समस्त शास्त्रैः रुक्तस्तथा भवत एव साधुभिः किन्तु प्रभुर्जा प्रिय एव तस् वंदे गुरुश्री चरणारविंदम वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। संकर्षण कारणतयसायि
गर्भदशायी च पयब्धिशायी शेषस्य जशांशकला सन्नितानन्दखरामो शरणं ममस्तु। नमस्ते तु हलग्राम, नमस्ते मुसलायुध, नमस्ते रेवतिकांत, नमस्ते भक्तवत्सल, नमस्ते बलिनां श्रेष्ठ, नमस्ते धरणीधर, प्रणमारे नमस्ते तु। त्राहि मां कृष्ण पूर्वज। नमः महावदन्नाय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नाम्ने गौरतिसे नमः। भुजे शव्य वेणुं शिरसि शिखिपिच्छां कटितटे दुकुलां नेत्रान्ते सहचर कटाक्षं विदधते। सदा श्रीमद् वृंदावन वसति लीला परिचय जगन्नाथ स्वामी नयन पथगामी भवतु मे। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधो जगतपते गोपेश गोपिकाकांत राधाकांत नमस्तुते। वंदे नंदव्रजस्त्रीणां पादरेणुमभीक्ष्णशः यासां हरिकथद्गीतं पुनाति भुवनत्रयं। भक्ताभिध अपराधलक्ष्मी क्षिप्ताश्च कामादि तरंगमध्ये कृपामयी त्वां शरणं प्रपन्ना वृंदे नुमस्ते चरणारविंदम्। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासदि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम राम राम
At first, В начале всего I pay my я приношу innumerable свои бесчисленные полные поклоны to the lotus лотосным стопам of my most revered моего высокочтимого Гурудева, Нитялила Правишта, Ом Вишнупада, Аштотар Шаташри, Шримад Бхактидаита, Мадава Госвами Махараджа, абсолютного противоцелого Всевышнего Господа Шри Кришны и пришествия самой Его милости. Я молюсь о Его беспричинной милости. Пусть Он даст мне сил воспевать славу Всевышнего Господа Шри Кришны и Его вечных спутников ради очищения своего сердца и обретения безраздельной, чистой преданности Всевышнему Господу Шри Кришне. Я приношу свои бесчисленные полные поклоны лотосным стопам моих высокочтимых Шикша-гуру и молюсь об их беспричинной милости. Пусть они дадут мне сил воспевать славу Всевышнего Господа Шри Кришны и Его окружения ради очищения своего сердца и обретения безраздельной преданности Всевышнему Господу Шри Кришне. Я приношу свое должное почтение всем присутствующим здесь. It is by the will of Supreme Lord По воле Всевышнего Господа Chaitanya Mahaprabhu Шри Чайтанья Махапрабху, Sri Krishna Шри Кришны, that our friend, наш друг, God brother брат в Боге, Sripad Транди Бикшу, Bhakti Bhajan Narsimha Шрипад Бхактивичар Нарасимха Дас has got this impetus in his heart почувствовал в своем сердце побуждение to remember the помнить о славе and teachings и учении of one of the одного из personal associates, величайших Chaitanya Mahaprabhu, вечных спутников Шри Чайтанья Махапрабху, Namacharya Намачарджа Шрила Харидас Thakura. It is by his direction, По его God's direction, указанию, по указанию Господа, he has got this thought in his к mind, нему пришла такая мысль, and he asked me и он попросил меня to discuss or to remember, объяснить, speak или about скорее вспомнить и сказать Namacharya. о Намачарджа Шрила Харидас Thakure. You have already heard that Haridas Вы уже Thakur, слышали, ordinary что Харидас Thakур необычный человек. Brahma in Krishna Lila Брамха appeared Кришна as Лилу Haridas Thakur. явился как Харидас Thakур в лиле Шри Чайтанья Махапрабху. Otherwise, when Haridas Thakur was told by the Nawab, А когда Харидас Thakуру Viceroy of Наваб, наместник, West Bengal, император Западного Бенгала, Harinath, когда этот наместник Наваб сказал Харидас Thakуру was перестать повторять Харинам, of a Muslim, да, ибо он родился в семье мусульман, he should worship, и поэтому должен поклоняться мусульманскому Богу. although Haridas Thakur said, И хотя Харидас Thakур сказал, God is the same for all, Бог един для всех, but there may be different names. у него могут быть различные имена, Two, но не может быть двух богов. Supreme Lord is one, Всевышний Господь един, infinite is one, безграничное едино, absolute is one, абсолют един.
If you say this thing is outside, Если вы скажете, что вот эта вещь, она находится за пределами Абсолюта, Абсолют, он потеряет свое абсолютное положение. particular dust Даже remains пылинка outside, не может находиться за пределами безграничного, it will become а fine. за границами безграничного. Тогда безграничное становится ограниченное, безграничное едино. Different manifestations there. I have Он являет себя в различных аспектах, в различных ипостасях. У меня есть what harm I am doing. привязанность к повторению имени Хари. Что же я делаю плохого? That Nawab И тогда этот Наваб told him, сказал you ему: have to give up this. ты должен бросить, Otherwise, иначе you will be severely punished. ты будешь наказан по всей строгости закона. Then he said, Тогда Харидас ответил: if my body если cut to pieces, вы разрубите мое тело на куски, I shall not give up все равно doing Hari. я не перестану воспевать Харинам. Ordinary person cannot say like this. Обычный человек If my не может так body is сказать. cut to pieces, Если мое тело будет разрублено на куски, разрубите меня, все равно я не оставлю Харинам, я не смогу оставить Харинам. such sincerity and devoutness to the Но object, такая искренность, такая верность своему ordinary Господу human being you will not find. невозможно найти просто в людях. And Nawab ordered, И Наваб приказал, should be beaten, его следует избить 22 markets на 22 базарах. was the capital. 22 markets В то время Навадвипа была столицей. killed. Он должен быть избит на 22 базарах и убит через избиение. And the executioners, И палачи they started beating. начали бить его. They were engaged, and all the generous persons А все сердечные люди, у которых было почтение к Харидас Такуру, все плакали, все рыдали. a innocent sadhu, Невинный садху, святой, его they could бьют not tolerate. так жестоко, они не могли этого вытерпеть. By beating in 22 markets, only a person is beat, is beaten. Когда человека Markets, изобьют that person. на 2 базарах, это уже достаточно для него, чтобы умереть. But after beating 22 Но после того, как они избили Харидас Такура на 22 базарах, он все равно был живым. something amazing, Что-то поразительное. because he is not an ordinary person. Почему? Потому что он не просто человек, необычное существо. Это Брамха Haridas Thakur. явился как Харидас Through Такур, him to teach the human beings чтобы показать in Kali Yuga на своем примере what sort of devoutness we should have, обитатели этой Кали-юги, какая у нас должна быть верность how we should worship. нашему поклоняемому Господу, как мы должны служить. Yet he is not speaking anything В against то же the время executioners. Харидас Такур не говорил ничего, ни слова против своих палачей, ни слова против He Наваба. tolerated everything. Он терпел все. And Supreme Lord, Всевышний Господь, Sri Krishna could not tolerate Шри this. Кришна, он не мог этого He потерпеть. was descending И он не сходил со своим огненным диском Сударшин чакры, all these executioners, чтобы убить всех этих палачей на месте, убить этих демонов. but Но Haridas Thakur was afraid. Харидас Такур взмолился ему. They are ignorant. Они невежественные, они не ведают, что творят. Oh, Supreme Lord, А your Всевышний Господь, Ты все милостив, будь милостив к ним. those who are beating, Те, кто бьет его, and he is praying for them. он молится о них. It is something unusual. Это что-то No поразительное. human being can do this. Ни один человек на это не способен. If anybody does harm to us, we Если кто-то причиняет нам какой-то вред или боль, тогда мы мстим. his body is not an Такова наша привычка в этом мире. He's Да, an ordinary и person. тело его это необычное тело, и сам он необычная личность. Every time when Krishna was descending, Всякий раз, когда he was praying. Кришна не сходил, чтобы покарать этих палачей, он молился ему, и Кришна возвращался назад. Ultimately, В when конце концов, he did not die, когда он так then и the умер, executioners, they prayed, тогда палачи, они Haridas Thakur, взмолились Харидас he Такуру. could not die, Ты не умрешь? then the Nawab will kill us. Nawab will came
we have not done our duty, then we will be executed. Наваб подумает, что мы не исполнили своего долга. Please kind to me, you die. If you die, Будь милостив, then умри. we shall be Если ты умрешь, released from the execution. тогда мы будем спасены от верной казни. Oh, you have got this trouble. All right, I shall die. О, у вас такая проблема, хорошо, я умру. He became like a dead person. И он стал как мертвый. You know, already have heard this. Вы уже слышали об этом. No human being can do this like this. Ни одно человеческое существо не And when he was thrown in the Ganges, Когда его бросили в and Гангу, he was doing Harina. он продолжал воспевать And Харинам. he went the other bank. Воду отнесли его на другой берег, он встал и продолжал воспевать Then they Харинам. thought Тогда he они is not подумали, an ordinary human. He speaks что он realist. необычный All the человек, Nawab, all they came. он пророк, They came and знающий Бога душа, и Навал, царь и прочие пришли, and prayed to him, forgive us. пали перед ним ниц, и We have committed great прощение. Прости нас, мы совершили великое преступление. So much we should have sincerity and one-pointed Должна devotion. быть такая искренность, такая If безраздельная. my body is Чистая cut to преданность pieces, Господу, если мое yet тело I будет shall разрублено на not куски, give up все равно я не оставлю my worship. мое поклонение, мое My служение. worship by doing Harinam. Я To оставлю satisfy свое служение, my повторение object. Харинама, ради удовлетворения моего Господа. Я не оставлю. Have you got this? Есть у нас Through Him, такая верность, Supreme неотступная Lord, верность. Chaitanya Mahaprabhu Через teaching Него, us. If Всевышний you are Господь, great который success in your future life, если вы хотите you успеха have в своей such духовной great жизни, first belief. у вас должна быть такая твердая вера. Now, when one beautiful, most beautiful prostitute, harlot, Когда одна wanted to pollute прекрасная проститутка, она хотела осквернить Харидас Харидас Thакура. Thакура, by going to the lonely place, придя туда, где он жил, в уединенное место, by showing so much temptations, и показывая ему столько соблазнов, столько she could not соблазнительных do any kind слов, of говоря столько соблазнительных слов, mental она не disturbance смогла принести ни малейшего беспокойства of Haridas Thakur. к Because he was Харидас Thакура, tasting поскольку тот the sweetness of переживал Harina. сладость, вкушал сладость Харинамы. But we are also doing Harina. Мы также повторяем Харинам. But by doing Harinam, Но if you повторяя can Харинам, get the taste of the sweetness если мы сможем of Hari почувствовать Krishna, сладость no, Хари, nothing in Кришны, this world can ничто в этом мире make your mind disturbed. не сможет соблазнить наш ум. We cannot be detached from the object of your worship. Мы не сможем, Nobody on earth can do this. мы не сможем отойти To show this, на мгновение, You отвернуться are от doing своего Harinam. покаяния Господа. Мы not with показываем, wholeheartedness, что повторяем Харинам, not делаем with вид, sincerity. но не от всего сердца, не со всей Avoiding искренностью. 10 offenses, you have to do it. Мы должны воспевать Харинам, And избегая His grace, Haridas 10 Thakur, He will not аппаратов. bless you. This is not the fact. He is equal to Thakura, all. если не будет его благословения, нас этого не If there получится. be any taste of the transcendental sweetness of Srihari, Если then мы почувствуем no вкус temptation of this world трансцендентной can. сладости Шри Хари, ни один Attract соблазн that person. этого мира не This has сможет been shown. нас привлечь. Doing Harinam, we are Иначе это We are просто attracted to шоу. other things. Но мы воспеваем Харинам, This is not нас Harinam. привлекают совершенно другие вещи. Это не you are doing Харинам. Harinam with offenses. Это значит, что мы повторяем Харинам, совершая при этом Tenfold offenses. оскорбления, преступления против Харинама. Wholeheartedness, you do Harinam, you will get all things. You see how Haridas Thakur is. Воспевая Харинам, мы обретаем 3 все. lakhs Harinam. Смотрите, как Харидас Такур воспевал Every day. 3 лакха Харинамы. Каждый You do день. this. Делайте это. Without doing, you want to get the fruit. Не занимаясь этим, вы хотите сразу We shall получить not плоды. do. Мы не будем We это shall not делать. do Harinam. Мы не будем воспевать We shall Харинам. not do other forms of Мы не devotion. будем заниматься другими And we want to get the преданностями. fruit. И мы хотим получить плоды Okay. сразу. Как это возможно? In Mayadevi, Даже Майя Деви, Mayadevi herself came. сама Майя Деви Examine пришла, чтобы испытать Харидас Тхакура. Mayadevi, nobody can be Никто. rescued from the influence of Mayadevi. Никому не спастись от влияния Майя Деви, ни одной обусловленной But she дживе, could not заключенной дживе в этом мире. attract Haridas Thakur. Но ей не удалось She привлечь prayed внимание magically. Харидас Такура.
ей не удалось. submitted to the lotus feet of Haridas И Thakur она предалась лотосным стопам Харидас and Thakура. defeated. Я потерпела So поражение. long I was doing Ram Nam, now До I сих got the пор taste я to do успевала Рам Krishna Нам. Nam. Но сейчас Please give me я почувствовала Krishna. вкус влечения к Кришнанаме. And Дай мне she имя got Кришны. Hare Krishna И она Mahamantra получила from Харе Кришна Махамантру Haridas от Thakur. Харидас Thakура. For you are the really a sadhu. Ты подлинный садху. Now you see how we can understand. А как же мы можем понять? You have already heard Вы уже слышали, Haridas Thakur came to Fulia. что Харидас Fulia Thakур was пришел one place. в Фулию. Фулия — Near это место Shantipur, неподалеку in от West Шантипура, Bengal. в Западном Now Бенгале. in West Bengal. Сейчас это That называется time it was Западным in Бенгалом. Bengal. В то время это был единый Бенгал. Near Shantipur where the Advaita used to stay. Неподалеку от Шантипура, где жил Адвайтачарья. Near that, not very far. Совсем на небольшом In расстоянии. Fulia he used to perform И в Фулии worship. Mayadevi came there. он совершал свое поклонение в служении Now, Господу. what happened? Туда и пришла Майя Деви. One snake charmer, Один заклинатель змей, one particular snake charmer, he came to that place пришел туда, в Фулию. and he was invited in the house of a rich person. Его And that пригласили was в adjacent to дом the богатого cave человека. of Этот дом Haridas находился Thakur, неподалеку where от Haridas Thakur was пещеры, doing Harinam. где воспевал Харинам Харидас Thakур. He was showing by snake charmer the Этот snake показывал by различные making flute, различные sound of the фокусы flute. с He was doing. флейтой, пока со There is змеей one kind заставляя ее of танцевать под флейту. Flute is there. И специального Charm рода флейта, свирель, snakes. такая, And he was звук, который singing завораживает about змей. all the И он pastimes пел of Krishna, Kaliyada о Mandira. лиле Кришны, How о Krishna лиле subdued a покорения great serpent великого змея Кали, of 1000 hoods, Kaliya змея Nag. тысячи How, клубоков, and Калия Нага. Krishna jumped upon the hoods Кришна вскочил of the Kaliya Naga на and клубоки Калия Нага, danced на его like that. головы и танцевал на He них. was explaining that Он and he was рассказывал эту лилу playing on the flute. и играл на свирели. By hearing that pastimes of Kaliya Nag, И слыша Haridas об этой Thakur лиле с Калия was Нагом, captured with Харидас Thakур, ecstatic Харидас feeling Thакура переполнило Love for Krishna. экстатическое чувство, totally. When he любовь к heard Кришне. this, Он he был felt переполнен unconscious этой любовью, and was crying упал без сознания, плакал, with tears rolling down. слезы And there are потоком all лились kinds из of его ecstatic глаз, feelings и все manifested виды in his экстаза body. проявлялись в его теле. And the snake charmer went there Заклинатель змей and took the подошел dust к Харидас of the Thакуру feet и of взял Haridas пыль Thakur. со стоп Харидас And Thакура. all others there, И все остальные, кто who were seeing присутствовали the snake при этом charmer, представлении they заклинательных also змей, они went также there подошли and took the dust. и приняли на свою голову пыль со стоп By Харидас seeing Thакура. this, Видя one это, Brahmin, один браман подумал, that вот in тена, this way, if I do, если я if I сделаю так, show some sort of если я покажу какой-нибудь такой вот экстаз, Krishna's, how I have got love for Krishna, покажу, какая then у меня all сильная these любовь к persons will Кришне, give respect to me. все они будут оказывать мне He почтение. wanted to get the respect Ему хотелось уважения, that Brahmin, на почтение со What he стороны did? других, when преклонение. the snake Когда charmer was singing, Браман, что он сделал, Кришна когда Лила, заклинатель змей начал the снова saint, петь о Кришне Лиле, об he играх came there Кришны, and подошел fell туда down и упал, and showing all these и things. стал показывать различные признаки экстаза. The snake charmer, you Когда understand, is a заклинатель змей hypocrite. понял, это лицемер, He is not natural. притворщик. Да, это This неестественные person wants признаки respect божественной from любви. others. Он хочет, чтобы другие поклонялись ему. Whip that person like anything. И он избил And этого that человека person палкой. ran away from that place. И тогда этот человек And вскочил и other убежал с того villagers, they места. say, А I другие have whipped. спросили его, You have почему ты его respect to this Haridas Thakur. побил, ты And the выразил почтение same Харидас ecstatic feeling you Thакуру. have seen. И тут же He тот is такой же самый hypocrite. ставит. Это лицемер. To get respect from others, he Чтобы was другие ему showing this. поклонялись, он And Haridas Thakur, показывает natural devotee. такие признаки. There is Харидас nature. Thакур естественный, преданный по самой своей We should природе. not try to get Мы не должны respect from the стараться заработать conditional source of уважение the world. If that со is our стороны target, обусловленных джив then этого we мира. shall take Если это recourse to будет нашей, deceitfulness and hypocrisy. это будет нашей целью, нам придется прибегнуть к лицемерию, We should обману. worship Мы Krishna должны поклоняться with Кришне simple heart, с простым сердцем, with frank heart. с открытым, There should not be any простым hypocrisy сердцем. В нем не and должно быть ни малейшего двуличия.
Ни And малейшего also, обмана. after that, you see, После этого Haridas Thakur, Харидас Тхакур, when there is one Harinodi, one Yes. village near Harinodi, есть одна деревня на берегу Хариноди, реки a Хариноди. place, there is one Brahmin. Там жил When Браман. Haridas Thakur was performing Harinam, Когда Харидас Тхакур воспевал 1 Харинам, lakh лак loudly он воспевал громко, and 2 lakhs 2 лака silently. воспевал Then that- беззвучно про себя. Brahmin came. Да пришел этот Why you Браман. are loudly Чем ты тут chanting занимаешься? the name of Hari? Зачем ты Now громко кричишь Chaturmasya, now we have имя the Хари? vow of Сейчас 4 months. Чатурмаси, вот как сейчас обед, You know который продолжается Chaturmasya? 4 месяца. Вы знаете, No, we are что такое observing Чатурмаси? Мы соблюдаем Чатурмасию. In Chaturmasya, В from Чатурмасию Sayan Ekadashi to Utthana она Ekadashi. начинается с Шаяна Кадаши и заканчивается Supreme Утхана Lord, Кадаши. When В это he время in the ocean, in the Milk Ocean, he Всевышний lies Господь down, he sleeps, возлежит в Молочном and океане after 4 months и he will rise up. отдыхает, These спит. 4 months. Через 4 месяца он Now поднимется с he is своего sleeping. ложа. И сейчас он спит. You are shouting the name. А ты кричишь You are его имя. disturbing. Ты беспокоишь его. You should not do this. Не надо этого делать. Then Haridas Тогда Thakur Харидас said, Тхакур no, сказал, нет, it is the order of Supreme это Lord. воля If Всевышнего you Господа. chant the holy name, Если вы you will воспеваете be свое satisfied. имя, то он будет удовлетворен. What you have to do? Что мы должны делать? For the satisfaction of the Ради object of worship, you have to do. удовлетворения своего As it Господа, is что мы должны desire. делать? If you want to Если он хочет satisfy этого, him, this is the best form of хотите меня devotion. удовлетворить под лучший из Chanting видов of the holy преданного way, служения, loudly. воспевания святого имени, You can easily полный get голос, вы сможете с легкостью The grace. обрести его милость. Now you are Такая disturbing. так. Нет, Yes, ты отвлекаешь его, you are мешаешь not ему doing it спать. this whimsically. Да, It is если the мы order of воспеваем это, мы делаем это не по Supreme своей Lord. прихоти, это The воля, order приказание which is Всевышнего given by Господа. Supreme Lord in the scriptures. Это воля, Do неспосланная им через And you will be Писание. benefited. You see, Если вы будете делать это, вы получите if you благо. perform japa, Если вы повторяете джапу, посудите Inside. сами. You will Повторяйте be джапу benefited. внутренне, беззвучно. but if you Вы perform получите благо kirtan, сам. then others will Если вы hear. будете совершать киртан, Name другие and получат name благо. saying. Имя, They will be benefited. именуемый, не отличное. Не Name супертит and name Господь. saying, when you will utter the name Krishna, Когда вы будете Ram, произносить имя Hari, Кришна, the Рама, name Хари, and name saying, that will имя touch именуемый, their им ear. Господь, этот Господь, Those имя beasts and birds, they cannot utter the name. They will войдет hear. в ваш слух, By войдет в ваши hearing, уши. they will be benefited. Животные, птицы, And они не if могут you do воспевать, it но они получат loudly, благо, слушая. And if you Если вы perform совершаете Nagar харинам Sankirtan, громко, если вы there are проводите so many санкиртану trees, по улицам so many beasts, birds, they will hear. городов и селений, They'll be там benefited. столько животных, столько деревьев, You will столько get 100 times more benefit. они получат благо, и вы If you сами do получите благо silently, в сотни раз you will be большее. benefited if you do it Если вы with повторяете devoutness, тихо, беззвучно, вы получите благо, если у вас есть But преданность with в этом unmindfulness, повторении. with restless mind you Но do it, если вы you будете cannot get it. воспевать невнимательно, But if you perform Sankirtan, отвлекаясь на amongst all посторонние devotees, мысли, это не принесет and which are uttering большого the name, блага. Но and you are also санкиртане hearing, с преданными, они your приносят mind имя, will вы not воспеваете be имя, вы слышите, как attracted to воспевают other имя другие, ваш ум уже не сможет you will привлечься get ничем concentration посторонним. automatically. А вы It will be beneficial to you. сосредоточенность сознания and придет сама beneficial собой, for это others. будет благом и для вас, и для As for других. example, Например, if a person если кто-то earns money зарабатывает деньги and maintains his own и поддерживает livelihood, свою собственную he is семью, not depending on others. он не зависит от других. Это If хорошо. Any person earns money, Если кто-то he зарабатывает maintains his деньги livelihood, and и he is helping поддерживает others. свою жизнь, свою семью, а better? еще и помогает многим The другим, кто person who лучше? helps others, Тот, кто помогает better. другим, он лучше, чем тот, кто If you просто do обеспечивает Harinam сам себя. inside, Если мы you повторяем will be Харинам benefited. внутренне, But if внутри you себя, do мы Harinam получим благо. loudly, Но если мы громко others will воспеваем be Харинам, benefited. All другие the получат beasts, благо. birds and Все human beings are. звери, птицы, you люди. will get 100 times more. И вы сами получите в сотни раз большее благо. Then that Brahmin said, Тогда you are Браман saying, сказал, is it from the scripture? то, что ты говоришь, это что? Yes, it is from the В священных scripture. писаниях написано? Да. If it is not from the Если scripture, это не из Писаний, then you will have to get the punishment. то ты будешь наказан, сурово наказан. Your tongue will be cut. Твой язык будет отрублен. Пусть. And after that, what happened? Что произошло после That этого?
Brahmin had got same as you find Этот браман in the house of Govardhan Majumdar. заболел той же болезнью, что и тот браман в доме Говардхана Мачумдара заболел проказой, Whole body has been и все его тело whole disease изгнил заживо. it was a very piteous condition of that. And seeing this, Haridas Thakur was Видя very это, much Харидас Такур agonized in the heart. What is this? почувствовал боль в своем сердце. So Как all такое others, может произойти? they think it is better. Другие подумали, Spiritual injunction, we have to do Harinam loudly. да, это действительно учение Now, шастры. you Мы должны see, громко when воспевать Haridas Харинам. Thakur, Chaitanya Mahaprabhu went to Purushottam Dham after taking sannyas. После того, как Чайтанья Махапрабху, приняв саньясу, пришел в Пурушоттам went there with Дхаму, other devotees. Харидас Такур также пошел туда с другими During преданными. this Chaturmasya Vrata bhav Во of the время 4 months, этой Чатурмаси, вот he went в то there. же время, что и сейчас, At that во время time этих Chaitanya 4 месяцев. Mahaprabhu was there in Один. Alalnath. Because Затем Чайтанья Махапрабху пошел в during Алалнат. Anavasarkal, after bathing В то ceremony время Махапрабху of ушел в Jagannath, Алалнат, Baladev потому Subhadra,